Здравствуйте, дорогие друзья, подписчики канала Таро Мастер Соня и все гости канала. Мир вам и вашему дому. Гремит, стучит, на пороге стоит. Кто стоит у вас на пороге? Первый, второй, третий вариант. Выбирайте себе свой вариант. Кто или что у вас на пороге? Вот-вот готовится войти в вашей жизни. Вчера, кстати, на раскладе послания архангелов первый вариант был: встречайте нового человека в своей жизни. Кто-то новый на пороге. А второй вариант: архангел Михаил обещал помочь вам разрешить своя ситуация. Так что это тоже на пороге. Разрешение, какая-то ситуация наверняка будет. Надеюсь, что сегодня, как продолжение, будет подсказка для каждого из вас в связи... И повернулась карта. Вот кто на пороге. Вот ваш новый человек. Девочки, встречайте его. Король кубков, вы король. Король кубки. Мужчина среднего возраста, потому что уже сел на свой трон. Зрелый, скажем так, мужчина, симпатичный. Здесь чувствуется доброта, мягкость водички, чувственность, креативность. Возможно, это будет во время работы. Для некоторых вы встретите его на работе. Но сейчас мы будем для некоторых. Будьте осторожны. В смысле внимательный. Неправильное слово я выбрала. Осторожничать не то слово. Внимательный будьте, потому что судьба будет посылать вам знаки. Новый человек, который входит в вашей жизни. Для дамы. А для мужчин? Мужчин что-то закрываются. Да. Разговор будет. У мужчины будет разговор. Вот она, королева. Так как у меня два рыцаря здесь были. Разговоры и близость. Посмотрите, два рыцаря означают близость, восприимчивость. Вот. У вас, мужчины, будет женщина, королева огня, огненная, как мы любим говорить, ведьмочка, ведьмочка. Да. А для женщин будет любимый. Кстати, король кубки, водный, да, знак. Король кубки, это еще означает любимый мужчина. И давайте смотрим дальше. Это первый вариант. Первый. Но так как вышла личность, кто-то войдет. Помните, вчера я говорила, готовьтесь, новый человек войдет в вашу жизнь. Не я, а ангел так говорил. Откройтесь для новых отношений и примите, потому что это очень важный для вас человек. Для мужчины это очень важная женщина. Для женщин это очень важный мужчина. С чем он приходит в вашей жизни? Совместное сожительство.
мужчина для женщин, для совместное сожительство. Что-то связано с домом. А женщина приходит, чтобы принести в вашей жизни какая-то стабильность. По четверка Пентаклей это стабильность. И не только, потому что Пентаклевая это материальная стабильность в материальном плане. Эта женщина поможет вам каким-то способом привести себя в стабильность. Не замыкайтесь в себе мужчиной, не замыкайтесь в себе, а ищите выход. Проявите щедрость и благоразумие. Не принимайте эту женщину так, как принимали все, которые были до ней. Она очень специальный человек в вашей жизни. И она приходит вот именно поэтому. Посмотрите, причина, по которой привели ее к вам, это четверка Пентаклей. Четверка Пентаклей очень часто говорит о какая-то жадность, пресыщение. Вы уже пресыщенный мужчиной, говорю, по первый вариант, да. По горло ситой, так сказать, от отношений, которые не привели вас к того счастья, которого вы искали. Не привели вас к спокойствию, но не замыкайтесь в себе. Опять проявите щедрость и благоразумие. Вот почему привели к вам эта женщина, она вот-вот на пороге, а дамы это мужчина. Я так посчитала по-отдельно посмотреть. Не знаю, почему так свыше пришло. Вот почему приходит этот мужчина для создания пары. И это кармическая, старший аркан. Это вам по карме. Вы этого заслужили каким-то способом. Это любовь, любовная будет здесь. Пара. Совместное сожительство и любовь. Посмотрите, как будет вас обнимать. Обнимашки, целовашки. А женщина для мужчин? А вы же пара вообще, посмотрите. Королева огня и король огня. Вы, которые смотрите, вы этот король, а она ваша королева. Понимаете, вы одна масть. Вы одна ткань, так сказать. Вот почему пришла. Да, и она вам поможет. Хотя, возможно, вы будете проявляться немножко, не показывайте своя колкость. Ну вот не надо с королевой огня играться в игры. Пришел, ушел, не решил, не выбрал. Эти игры, эта королева, не позволяйте себе, вот вам совет, потому что она сбывает ваша мечта. Ваша мечта создания красивая, уютная, нормальная пара в этой женщине для мужчин. Королева огня. Ведьмочка, как я говорю. Для женщин вот создание, ну это по колесу фортуны, 2 старших аркана здесь, посмотрите, девочки. Это определено свыше по колесо фортуны. Фортовая вы, фортовый он. Вам просто повезло встретиться. Вот-вот, сейчас на пороге
будет эта встреча. И что будет дальше, как будут развиваться дальше отношения, это уже зависит сугубо из каждого из вас лично. Здесь будут сомнения, здесь будут какие-то, будете темнить. И если вы будете заниматься с этим, сомневаться, темнить, скрывать, обманывать, будет разрушение. Будет разрушение. А эти две карты тоже говорят: остерегайтесь от внешнего влияния. Чтоб кто-то, ну вот, принцесса мечей, чтоб кто-то не ударил и не разрушил вашу пару. Это вам по судьбе. Но сейчас я люблю тишина. Не хвастайтесь, не делитесь, да? Не спешите. И остерегайтесь. Проверьте своя защита. Будьте мудрыми. Здесь мудрость надобна, чтобы сохранить вот эти отношения. У вас будет предимство, защита. Карта семерка посохов подтверждает мои слова. Вам нужно оберег себе сделать на отношения. Иначе, возможно, будет нападение. Ожидайте. Это предупреждение. Предупрежден, значит вооружен. Потому что, возможно, готовится какой-то удар. А кто вам завидует и почему ожидается удар? Кто вам завидует? Это зависть. Ох. Это женщина, которая считает, что может вас победить. Женщина, которой не нравится, если вы будете счастливы. Ну вот, она будет все время соревноваться. Подумайте, кто все время тянет одеяло на себе, кто все время объявляет вам соревнования, как будто. Да-да, это близкая женщина, близкое ваше окружение. Вот, надо остерегаться, вспомните мои слова, потому что то, что приходит к вам, это вам по судьбе, это колесо фортуны, судьба, да, удача для создания совместного сожительства по любви. Любимый мужчина к вам приходит. Остерегайтесь от подружки и близкие там родственники женского пола. Короче говорю. А здесь, да, вот так. Здесь все ясно. Эта женщина приходит в жизнь, те, которые смотрят меня мужчины, чтобы сбылись и ваши мечты, мужские ваши мечты. Отнеситесь более серьезно, потому что здесь предупреждение для вас. Если будете вести себя... Ой, извините, беру свои слова обратно. Мне что-то привиделось рыцарь мечевой, а это жезловый. Беру свои слова обратно. Нет, не предупреждений. Да, все нормально будет у вас. Нет никаких предупреждений. Кроме как, будьте более щедрыми. И откройте вы как-то свой кокон там. Да. Здесь будет страсть. Рыцарь жезлов, по жезлу воспламеняется страсть. Тем более жезловый король. А вы будете проявляться как рыцарь. Я что-то мне привиделось на мечевой. Извините. Вот. И вот ваша мечта сбывается. То, о чем мечтали, приходит эта женщина в вашей жизни. Королева огня. Ведьмочка. Да. Второй вариант. Гремит, стучит, на пороге стоит. Что такое? Что или кто?
Гремит, стучит, на пороге стоит. Какова ваша история, двоечки? Тайна. Что так? Я сейчас расскажу. Ох, вздыхает кто-то здесь. Угу. Переживает. Кто-то здесь глубоко в сердце сохранил, это ваша тайна, сохранили ностальгию по прошлому. По прошлому, когда вы были хозяюшка, когда вы были королева Пентаклей. Это замужная женщина. И у вас такая тоска и ностальгия. Значит, это относится к тем, которые сейчас не находятся в паре. Но для вас приходит король жезловый, и вы очень боитесь, что он может стать вашим императором. Но надо справиться со своими страхами, иначе вы проморгаете свое счастье. А он вот-вот на пороге. Пока вы тоскуете по прошлых отношениях и да, отмахиваетесь, отбороняетесь от любви, да, потому что никуда не денетесь. Это карта суд. Вы воспрянете, как птица Феникс, с этим мужчином. Вы воспрянете из пепла, и вот ваш туз пентаклевый. Это шанс. У вас на пороге стоит шанс. Шанс быть счастливой, шанс получить своего императора, не бывшего, а нового человека. Вот он, король. Но вы ужасно переживаете. И вы никак не можете выйти из этого состояния страха. Страх – это ваш капкан. И он держит вас и тянет вас назад. Так что вам нужна немножко помощь, и вы ее получите. Помните, вчера архангел Михаил говорил второму варианту: я рядом, я помогу, чтобы разрешить эту ситуацию. Обращайтесь к своего ангела, своего рода, как хотите, молитесь, но надо выйти из капкана страха, потому что у вас будет туз пентаклевый. Самая любимая карта автора этой колоды, потому что туз пентаклевый – это новая дорога к счастью. Здесь и деньги, здесь и здоровье, здесь и шансы. Во всей области жизни вы получаете билет, шанс на удачу. И возобновление, возрождение, ваша душа воспрянет, как феникс из пепла. Как будто вы умерли когда-то от боли, а сейчас воскресенье. Понимаете? Воспряните. Так что девятка жезлов, вы как воин в последнем бою. Так вы боретесь против своего сердца, против того, чтобы не позволить себе влюбиться. Вот как вы боретесь. Но все равно шанс вам дают. И все в ваших руках. Вот он, император. Вот король жезловый, который готов быть вашим императором. Это не просто для каких-то отношений. Да. А чтобы стать вашим императором.
Третий вариант. Ну, мальчики, вы под себя подстраиваете. Схожая ситуация. Только для первого варианта свыше пришло вот так разделить. Иначе подстраивайте под себя. Я говорю для дамы, а вы джендер не будем определять, да? Чтобы и мужчины тоже получили подсказку здесь. Так, третий вариант. Стучит, гремит, на пороге стоит. Стучит, гремит, на пороге стоит. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что такое на пороге? Троечки у вас? Ох-ох. Ха-ха-ха. На разделе посмотрите. Туз кубки. Да. Свадьба, свадьба, колечко. Так. Кто-то мастерство здесь усовершенствует, и кто-то фартовый здесь по везению у вас. Жертва. Надо принести что-то в жертве. Пожертвовать что-то надо. У вас на пороге хозяюшка, женщина и любимая женщина. Это одна и та же дама. Да, одна и та же дама. Вот вам. Вот оно что. Надо что-то пожертвовать. Например, свое одиночество. Это для мужчин, для женщин. Не буду определять джендер. Это хозяюшка, любимая женщина для мужчин. А для женщин, соответственно, будет хозяин, любимый мужчина. Здесь императрица, у вас император. А императрица, в принципе, это прибыль, это плодоносные отношения, это радость, это счастье, это наполненность. Когда все спорится. Ну, кто-то будет колеблиться. А возможно, для некоторых, это точечно сугубо для некоторых, вы будете на выборе. Да. Потому что я собираю эти две королевы в одно, но для некоторых из вас, только для некоторых из вас, мужчины, это будут две королевы или два короля для женщин. И вам будет нужно сделать свой выбор. Вот подсказка от повешенного, жертва. Что-то надо или кого-то надо пожертвовать. Ну, к вам придет свыше. Иерофант – это карта духовного лидера, духовный гуру. Это может быть сам Господь или ваш ангел, или дух рода, или близкий человек вам, который духовный лидер. Вот он поможет вам и даст вам подсказка, откуда надо уйти, чтобы выйти из этой иллюзии. Это как будет остерегать, вот этот мужчина будет жрец, будет остерегать вас от ошибочный выбор. Если кто-то на выборе между две кандидатуры. Понятно, да? Один уйдет, а другой останется. Ну, вы не можете выбрать. Вот здесь иллюзии выбора. Вам сложно выбрать, и вот здесь будет помощь для вас. Ну, да. Угу. А это что? Какие новости? Угу. Ну,
Будут какие-то смс-ки, будут какие-то сообщения о потере. Здесь скорбь, тоска. Если вы выберете одна, другая, конечно, будет тосковать, будут какие-то послания, но все равно вы выберете по сердцу, по любви. Да. Потому что, знаете, одна из них, или один из них направлен на ваши деньги, потому что безресурсный сейчас человек. Две кандидатуры, один человек заинтересован в ваш ресурс, а не в любви. И вот поэтому вы выберете при помощи духовного лидера, вы выберете по сердцу, по любви, а не из-за внешности или слова, или обещания, или для ресурса и так далее. Имейте в виду. Так что одна потеряет та, которая была направлена на материальное. Потеряет это и будет в состоянии жертвы. Сложненько здесь получилось, но это сугубо для некоторых. А для остальных после вот эти потери приходит хорошая новость. После потери хорошая новость о любви. Да, императрица. Ох, очень хороший сегодня расклад для всех. Только нужно внимательно выбирать здесь. Помните, что не все, что блестит, является золото. Помните эти мои слова, когда вы выбираете, что не все то, что блестит, является золото. На этом заканчиваю этот расклад и надеюсь, что вам будет подсказка и в помощь, Таро вам показывает. А давайте увидим совет. Какой совет из моих ангелов здесь. Первый вариант. Для вас, да, все, что сказано, правда. Все, что вы услышали сегодня, это правда, подтверждают. Второй вариант. Ой, романс. У вас будет романс. Ага. И третий вариант. Вот, здесь вам в помощь будет вот этот мудрый жрец. Возможно, очень часто эта карта сам Господь Бог. У меня на мои расклады так оно очень часто появляется. Такое значение. Мирное разрешение будет. Мирное разрешение вашей ситуации. Вот с выбором, вот с то, что было, то, что есть. Здесь немножко человек запутался. А для некоторых, говорю, эти две королевы или короля в одном собираются. И по любви, и по страсти, и так далее. Но для тех, которым предстоит выбор, стоят на выборе, кого сейчас выбрать и что вообще делать, да, будет мирное разрешение. Идем к следующему раскладу, готовлюсь. А пока пальчики вверх, комментарии. Это как энергообмен. И всем желаю всего самого светлого, самого счастливого, мирное небо, хорошее здоровье. И пусть благословления свыше придут на ваши головки и на ваш дом, ваша семья. И все, что мне желаете, пусть оно у вас творится. Все, что мне пожелали, пусть оно у вас преумножится. Пока-пока.